Здравствуйте! Уникальный результат от применения сибирских технологий Дековитина Р произошел в моей семье. У мужа 40 лет был кашель курильщика. Все прошло за 2 дня, потому что он простыл очень серьезно, и я 2 дня от простуды давала ему этот продукт. 2 дня он выпил 12 капсул. На 3-й день, кроме того, что у него не поднялась температура, кашель курильщика прошел и уже 2,5 месяца не возвращается. Рекомендую.